Работы. Закончили автомобиль. Видос что снимать? Да. А мы сделали это! Мы сделали это! Он готов. Итак, всем привет! Вот мы закончили с кузовными работами над моим автомобилем. Все работы длились примерно 2-2,5 месяца. Вот как раз и Павел подоспел. Сейчас мы вкратце расскажем все, что было сделано. То есть мы заменили, начнем со столбов, заменили столбы полностью, пороги, днище, залатали все возможные дырки. Заделали брызговики, все, что можно, усилили, подкрасили, подмазали, все, защитили грунтом, защитили краской, защитили антигравикой, ну все, что только можно, мы сделали. Что, Паш, какие были трудности особо? Они были везде, где-то большие, где-то маленькие, но мы с ними справились. И все, автомобиль готов. Да, вот так вот у нас все получилось. Уже обули зимнюю резину, потому что сейчас мы выезжаем на малярку в Plasti Dip. Будем закатывать машину жидкой резиной. Салончик собрали, двери поставили. Вот так вот у нас здесь все выглядит. В общем, всем спасибо, кто смотрит. Мы поехали в Plasti Dip. До связи. Горит шаленчик. Все.